Сынок, если ты кликнешь на это видео, то увидишь, что я здесь жду обсуждения. Эти отношения – непростое совпадение. Мне очень хочется поделиться с вами чем-то особенным. Я понимаю бремя, лежащее сегодня на твоем сердце, сомнения, которые терзают тебя, и сомнения, которые тебя разъедают. Но сейчас, на этом форуме, где вы решили меня услышать, я был бы рад поговорить с вами напрямую. Сегодня это больше, чем просто очередная молитва, это приглашение к более глубокому диалогу между нами, возможность вместе погрузиться в глубины моей любви, мудрости моих слов и тишины моего присутствия. Сделайте глубокий вдох и откройте свое сердце. Потому что то, что я собираюсь вам рассказать, может изменить не только ваш день, но и вашу неделю, и всю вашу жизнь. Просто будь там и принимай то, что я говорю. Я здесь, чтобы говорить, слушать и направлять. Готовы ли вы услышать голос вашего Небесного Отца? Если да, напишите «Я готов, Отец». Давайте отправимся в это путешествие вместе. Потому что сегодня, больше чем когда-либо, Бог хочет поговорить с вами. Приготовьтесь почувствовать мою любовь каждой частью своего тела. Сынок, теперь ты благословлен и будешь пользоваться большим уважением. Ваша вера ведет вас в правильном направлении, и ваша преданность моему учению очень приятна. Позволяя моему слову наполнять и направлять ваши путешествия, вы продемонстрировали готовность следовать воле Бога, даже несмотря на то, что путь к реформированию труден. Ваши изменения отношения и готовность меняться заслуживают особого благословения. Слова, которые вы услышите, оживут, отразят мою любовь и принесут успех вашим начинаниям. Я благословлю вас уникальными способами, наделю мудростью, усилим сострадание и сформирую ваш характер. Вложить в вас много терпения и полностью изменить свое существо. Мой дух пронизывает все ваше существо и касается каждого аспекта вашей жизни. Я не позволю тебе поддаться беззаконию, ни греху, ни искушениям, которые когда-то настигли тебя. Вы обретете достаточно сил, чтобы избавиться от вредных привычек, засоряющих ваш разум. С этого момента ваш разум сосредоточится на том, что хорошо, что красиво, что чисто и что истинно. Вы будете сопротивляться побуждению распространять сплетни и ложь, которые загрязняют разум и ослабляют дух. Спасибо за то, как сильно вы изменились и насколько вы счастливы. Люди будут смотреть на ваш путь и уважать вас, не помня ваших прошлых ошибок. Вы будете прощены, но моя благодать наполнит вашу душу. Сегодняшний день принесет вам новые возможности, благословения и карьерные возможности, которые поддержат вашу семью и принесут вам процветание. Перед вами лежит новый путь. Это путь, который освобождает нас от бремени прошлого и ведет в светлое будущее. Вы будете жить мирной жизнью без страха и кошмаров. Моим самопожертвованием вы устраните иллюзии и тьму, которые пытаются повлиять на вас, и вы больше не будете находиться под их влиянием. Очистите свою душу, дух, слово, сердце и сердце. Это дар, который я даю тем, кто приходит ко мне ежедневно, чтобы смело распространять мое учение, отвернуться от греха, попросить прощения, последовать моему совету и получить мою благодать. Я знаю ваши усилия и желание следовать за мной и добиваться справедливости. Хотя мои ответы скрыты, ваша вера будет расти, а ваша решимость укрепится.
Я сравниваю вас с моими верными слугами прошлого, которые были наполнены моим духом и, не дрогнув, сталкивались с преследованиями. Во время своего путешествия вы станете свидетелем моей славы, небесных чудес и реальности небесных событий. Вместе мы преодолеваем трудности, достигаем побед и приносим большие благословения. Я всегда буду верен тебе и дам тебе сил в трудную минуту, чтобы ты не упал. Не делая проблему слишком большой, я рекомендую это. Если вы оставите проблему, мы также предоставим решение. Если я отведу вас в сторону, я также покажу вам выход. Если вы сомневаетесь, помните об этом в уме. Если ты совершишь ошибку, я прощу тебя и не уничтожу. Я понимаю, что вы не хотите вечно жить в состоянии несправедливости. Если ты отвернешься от своих злых дел и покаешься, я дам тебе такое же доверие и терпение, как у моего происхождения и моих посланников, видевших чудеса. Я чувствую, что ты меня понимаешь, мои благословения тебе, и я собираюсь сделать с тобой что-то особенное. Сколько бы тебе ни было лет, ты всегда останешься молодым душой. Что имеет значение, так это ваша сильная вера и готовность проявить настойчивость, когда это потребуется. Даже сталкиваясь с трудностями, вы преодолеваете их, открываете двери и преодолеваете препятствия, встречающиеся на вашем пути. Практикуя свою веру в Бога, вы увидите, что каждое препятствие – это возможность для роста. Вы мои дети силой Божьей. Люди не называют себя с гордостью пророками. Те, кто возвышают себя, будут унижены. Но ты исключение. Я звоню тебе сейчас, встань, держись, возьми меня за руку и входи. Это новый шаг в вашем путешествии. Пожалуйста, дайте мне знать, что вы хотите довериться моему руководству и быть уверенным в своем пути. Сегодня я здесь, чтобы представить свои первоначальные планы и цели. Очистите свою душу от вредных эмоций. Я простил тебя. Оставьте свои мысли в покое. Я никогда не оставлял тебя. Остерегайтесь тех, кто утверждает, что верит в одиночество и не смеет полагаться на мои обещания. Обещаю всегда быть рядом. И если вы выберете неверие, Бог не осквернит вас. Повторите, насколько вы близки. Имейте веру и чувствуйте, что я ваш Отец. Подумайте глубоко. Я всегда был с тобой. Пожалуйста, подумайте об этом. Вы пережили темные дни и темные ночи, наполненные войной. Когда вы чувствуете себя побежденным, посмотрите в зеркало, посмотрите на свое лицо, почувствуйте, как бьется ваше сердце. Ты не меняешь себя. У вас есть свобода воли делать собственный выбор и принимать логические решения. На мою любовь к тебе не влияет потеря материальных благ. Я с тобой, о тебе и всегда буду с тобой. Мое обещание непоколебимо, и ты чувствуешь это в своем сердце, дитя мое. Потому что ты такой особенный. Сейчас я заявляю, что выразил свою последнюю любовь, преданность, которая навсегда останется в истории. Это неизменная любовь, которую мало кто понимает, но те, кто цепляется за неизменную доброту, являются ключом к преодолению невзгод и бурь. Я знаю, что это значит для тебя. Я все еще хочу тебя. Я любил тебя вчера, я люблю тебя сегодня и всегда буду любить тебя.
Пожалуйста, всегда верь в эти слова и найди убежище в моих объятиях. Подскажите, пожалуйста, меры предосторожности. Ваша вера была сильна. Всегда верьте моим словам и стойте передо мной. Я всегда с тобой. Я люблю тебя, когда ты смотришь на свое дерьмо. Во время путешествия я понял, что мне нужна помощь. В конце концов, я твой отец. Я всегда буду с тобой, даже если ты иногда забываешь себя, даже если ты вне твоей досягаемости. Лови меня сейчас, просыпайся, я хочу быть с тобой в твоих мыслях. Пожалуйста, расскажи мне о своем страхе. Почему ты больше не хочешь жить? Почему вы рассматриваете возможность выхода из своих акций? Мир, конечно, жесток. В детстве твои глаза светились надеждой, и ты надеялся на лучшее в жизни. Вы были чисты и предлагали дружбу любому, кто предлагал ее, но ложь и предательство разрушили ваши надежды и стерли вашу улыбку и волю к жизни. Твое сердце черное. Ты потерял уверенность и перестал верить в меня. Давай прогуляемся вместе, и я отвезу тебя туда, куда ты действительно хочешь пойти. Это место носит королевские одежды. Ваше имя будет принято, почитаемо, любимо и уважаемо. Каждый момент вашего существования виден днем и ночью. В этом особенном месте, подобно птице, ищущей пищу, ваша душа будет питаться и укрепляться. Вот вы истинные дети Всевышнего, по образу и подобию Творца Всего Сущего. Всегда помните об этом. Если вы в этом сомневаетесь, помните, что специально для вас отведено особое место в самом драгоценном уголке Вселенной. Никто другой не может этого сделать. Посмотри на мое сердце, где оно. Здесь, как мой ребенок, ты имеешь право говорить со мной и делиться, даже если считаешь это неуместным. Пожалуйста, игнорируйте этих обманчивых лжецов. Своей жертвой я спас тебе жизнь, и еще раз уверяю тебя, что ничто не сможет отделить тебя от этого места. Даже если вся Вселенная сотрясется, нас ничто не разлучит. В моем сердце ничто не сможет нас разлучить. Мой малыш, ты будешь любим вечно. С каждым шагом я чувствую руку Бога, ведущую меня к моему истинному призванию. Я выражаю свою любовь к тебе в своем сердце ощутимым образом. Сегодня я здесь, чтобы связаться с вами, особенно когда вы нуждаетесь во мне больше всего, потому что наша связь глубока и вечна. Что бы ты ни делал, что бы ты ни делал не так, ничто не сможет разорвать узы моей любви к тебе. Даже когда ты потеряешься, я буду рядом, чтобы освободить тебя от уз, которые связывают тебя и лишают радости жизни. Пожалуйста, позвоните нам в любое время. Я открываю тебе свое сердце, когда ты чувствуешь безнадежность и нуждаешься в помощи. Обращаясь к вам за руководством, я смотрю на вас с состраданием и окружаю вас любовью. Даже когда ты переживаешь трудные и темные времена, мой свет сияет, освещая твой путь. Я знал тебя еще до твоего рождения, и только моя воля и знание выбрали время твоего рождения, даже если это было не так. Когда-нибудь ты поймешь, что все делается для твоей пользы, для того, чтобы укрепить тебя и помочь тебе расти так, как я хотел, чтобы ты рос. Моя цель – вывести вас на высший уровень веры и преданности.
Я хочу подарить тебе свой великий меч, чтобы ты никогда не чувствовал, что упускаешь то, чего я пытаюсь достичь в тебе, раскрывая то, что в тебе особенное. Вас более чем достаточно. Знайте, что вы поистине дети Всевышнего, воины силы, решимости и победы. Полагать. Это результат принятия и принятия моей любви. Вы направляетесь на экзамен. Благословения победы ждут вас, похороненные в вашем сердце. Я, твой Бог, сильнее всех твоих бед и невзгод. Я хочу, чтобы вы удалили страх из своего сердца и смело встречали эти ситуации. Мы знаем, что сейчас вы сталкиваетесь с трудными проблемами. Я видел твои безмолвные слезы, слышал твои изнуренные рыдания, твои печальные слова и твои потерянные мысли. Слушайте внимательно и меняйтесь. Доверьтесь мне и внимательно следуйте за мной. Пожалуйста, возьмите на себя инициативу и следуйте моим учениям. Это не будет для вас бременем. Я гарантирую, что ваше послушание будет вознаграждено миром. Ваша вера производит терпение, мир и спокойствие. Повинуясь моему учению и живя по моим заповедям, ты очистишься. Противник отступает и оказывается не в состоянии противостоять окружающему его минному щиту. Они перестанут клеветать, лгать и обвинять вас. Его присутствие будет защищать вас день и ночь от тех, кто нападает на вас. Удалите все сомнения и обратите внимание на мои слова. Пусть они укрепят вашу душу и исцелят ваше тело. Снять стресс, тревогу, страх и боль. Все, что мне нужно, это моя сила. Моя любовь к тебе бесподобна. В этой новой главе вашей жизни вы обретете покой, свободный от вещей, которые могут привести вас к отчаянию. Дорогое мое дитя, я желаю тебе жизни, наполненной миром и счастьем. Тебе лучше. Я здесь, чтобы ответить на ваши молитвы. Ваша семья в безопасности в моих руках. Я люблю всех, кто любит меня. Мой ангел наблюдает за тобой. Они безопасны. Учитывая мои цели в отношении вашего ребенка, я буду усердно работать, чтобы способствовать изменениям в вашем окружении и формировать вашу личность так, как вы желаете. И я молюсь об их успехе, чтобы они могли жить мудро и наслаждаться моими благословениями. Им не следует общаться с людьми, которые направляют их на путь Божий, по которому им следует идти. Поймите намерения своих детей и тех, кто к ним приближается. Поэтому я отменяю некоторые планы, чтобы избежать их неприятностей, конфликтов и искажений. Я вдохновитель для построения отношений, основанных на любви и доброте. Мы понимаем ваше беспокойство по поводу вашей семьи, вашего рабочего места и насущных потребностей, таких как еда, кров и возможные потери. Эти тревоги тяготят вас. Но, как сказано в Псалме 23, продолжайте молиться, чтобы узнать больше о моих учениях и сохранить веру в меня. Я твой пастырь, твой любящий отец, твой целитель и твой пастырь. Ваши молитвы будут услышаны, и на ваши просьбы будет немедленно дан ответ. Мои благословения всегда с тобой. Я не хочу, чтобы ты чувствовал беспокойство. Когда вы обнаружите, что член семьи изменяет или делает что-то не так, будьте осторожны в своих словах. Старайтесь не кричать и не злиться, а также постарайтесь не обижать своих близких. Молитесь за него всегда и доверьтесь моим рукам.
Я все еще работаю в их жизни. Не бойтесь исправлять свои ошибки или вмешиваться в споры и споры. Вы можете помочь им избежать ошибок, защитить от опасности и не ввязываться в мирские дела. Итак, я соединил их вместе. Пожалуйста, продолжайте молиться о том, чего вы хотите от меня. И с любовью и нежностью я позабочусь о том, чтобы мой дорогой ребенок знал, что я всегда буду рядом, чтобы помочь тебе. Не позволяйте своим сомнениям мешать вам найти любовь вокруг себя. Я тоже помогу вам на вашем пути к созданию великих чудес. Сейчас, более чем когда-либо, я буду с тобой, если ты ищешь меня и любишь меня. Я здесь, чтобы помочь вам. Постоянная защита себя делает вас сильнее, дает надежду и поднимает настроение. Посмотрите, как сила Божья меняет вашу жизнь. Они достигли нового уровня веры. Теперь пришло время признаться в великих вещах, которые я должен вам показать. Обещания, данные в моих словах, теперь ясны. Пожалуйста, прислушайтесь к моему голосу и обратите пристальное внимание на священные писания. Сосредоточьтесь на Божьем плане в своем сердце и приготовьтесь к году, наполненному великими благословениями. В то время как другие могут чувствовать себя обескураженными и готовыми сдаться, вы будете маяком надежды для многих, вдохновляя и расширяя возможности не только себя, но и окружающих. Люди будут поражены тем, насколько это удивительно. Посмотрите, как моя сила проявляется в вашей жизни. Боль вашей семьи и друзей превратится в радость. В трудные времена ищите Божьего любящего утешения с каждой пролитой слезой. Так что оставайтесь сильными в своей вере и верьте, что я всегда с вами. Вокруг так много забот и испытаний кажутся непреодолимыми, но помните, что для меня нет ничего невозможного. Точно так же, как я заботился о диких птицах и цветах, я буду заботиться о вас и обеспечивать все ваши потребности. Не позволяйте страху контролировать вас, потому что моя любовь сильнее всех трудностей. Продолжать. Молитесь с верой и терпением. Ваши молитвы будут услышаны и отвечены согласно моей воле. Не сдавайтесь из-за испытаний, ведь каждое испытание – это возможность вырасти и укрепить свою веру. Всегда помни мое слово и верность. Я всегда направляю и защищаю тебя, даже если ты не осознаешь моего присутствия. Доверьтесь мне и следуйте по пути, который я веду для вас. Потому что там вы можете найти мир, надежду и удовлетворение. Будьте готовы к грядущим чудесам и благословениям, которые я изолью в вашу жизнь. Это начало чудесного пути со мной. Давайте же мужественно и решительно решать стоящие перед нами проблемы. Знайте, что они всегда с вами, воодушевляют вас и дают возможности победить. Не беспокойтесь о будущем, потому что я уже знаю будущее и могу всем управлять. Верьте в силу моей любви и мою способность изменить вашу жизнь к лучшему. Пожалуйста, продолжайте доверять мне. Если вы сделаете это, произойдет нечто чудесное, превосходящее ваше воображение. Так что продолжайте двигаться вперед с верой и надеждой, зная, что лучшее еще впереди. Я предлагаю вам всю свою милость и любовь и обещаю всегда быть с вами, направлять вас и помогать вам. Ты находишь во мне силу, смелость и радость.
потому что я твой верный и любящий Бог, готовый сделать невозможное в твоей жизни. Господи, моя крепкая скала, напиши миру, полному сомнений. Каждая трудность, с которой вы сталкиваетесь, превращается в возможность стать свидетелем уникальных и радостных моментов. Конечно, у меня есть силы, поэтому я вас поддержу. Не сдавайся, продолжай искать меня. Цени и прими мою безграничную любовь к тебе. Я работаю над тем, чтобы исцелить и восстановить вашу жизнь, дать вам терпение ждать с верой, дать вам мир, который вам нужен, и дать вам сильное слово. Чистая и полная надежда. Покойся с миром, я отдаю тебе свою душу. Чтобы сделать ваше видение ясным и беспрепятственным, я хочу, чтобы вы с этого момента достигли того, чего я хочу в жизни. Подходите ко всему с энергией, решительностью и энтузиазмом. Когда вам будет плохо, вспомните эти слова. Я даю вам начало веры. Когда вы встанете и пойдете дальше, моя душа будет с вами и подарит вам радость, необходимую для движения дальше. Верьте в чудеса, чудеса сбудутся, если вы доверитесь мне. Знай, что нет ничего за пределами понимания тех, кто верит в мою силу. Даже если ты не чувствуешь меня, даже если ты не видишь меня, пожалуйста, помни, что я никогда не оставлю тебя. Вы не будете разочарованы. Я всегда буду рядом с тобой, когда ты думаешь, что так продолжаться не может. Я подниму тебя своей сильной рукой, сделаю тебя процветающим и укреплю тебя. Начните с маленьких чудес и постепенно переходите к сверхъестественному. Ты пойдешь по спокойным водам, встретишь бурю словами, приносящими огонь с неба, и всякое препятствие на твоем пути будет удалено. Они своими глазами увидят, как сила небес защищает их. Настал долгожданный момент. Возьмите свой меч и вступите в бой с отвагой победителя. У вас есть всемогущий Небесный Отец, который поднимет руки, чтобы избавить вас от всех ваших страхов. Я хочу, чтобы они учились и становились сильнее, чтобы их вера становилась все сильнее и сильнее, чтобы они могли осознать мои учения и осознать величину моей любви к их семьям. Так что я могу выполнить для них бесчисленное множество работ. Я даю вам дополнительные благословения, поскольку это часть процесса восстановления и исцеления. Когда ты влюбляешься в мою любовь, боль исчезает, а страх сменяется покоем и безмятежностью. Ваше сердце исцелится, и каждое утро вы будете просыпаться с чувством любви и благодарности. С каждым днем ты найдешь все больше покоя, любви, ласки, сладости и покоя. Я здесь готов наполнить тебя радостью. Вы начнете чувствовать себя лучше. Сегодня я покрою вашу жизнь и вашу семью своей любовью. Когда вы услышите эти слова в своем сердце, вы обретете веру и уверенность, что моя помощь в ваших руках. Ваше зрение обновится, и вы будете благословлены. Я забрал боль в их сердцах и исцелил их тело. Я напишу слова мира в твоем сердце и сотру источник твоей печали. В духовном мире сядь со мной в своих царских одеждах и получи множество благословений. Но нужно верить и принимать эти обещания. Я очистил тебя моей могущественной кровью, и в тебе есть моя сила. Я разорвал все твои цепи. Никто другой не сможет их остановить. Вы свободны, и я хочу, чтобы вы по-настоящему ощутили эту свободу.
Молясь, примите божественное ободрение, которое я вам даю. С этого момента вы начнете видеть благословение в проблемах, которые вас беспокоят. На их лицах будет радость, а не печаль. Потому что теперь они верят моим словам, и на их чувства больше не влияют те злые вещи, которые они видят. Я здесь ради тебя, и только эта уверенность придаст тебе решимости продолжать сражаться каждый день. Поднимитесь с новой волей к жизни, продолжайте идти по правильному пути, двигайте свою семью вперед и не уклоняйтесь от ошибок, которые другие хотят, чтобы вы совершили. Ваше сердце наполнится радостью, когда вы будете вспоминать об этом каждый день и провозглашать это вслух, закрывая его. Я ваш поставщик и верю, что несмотря на трудности, все будет хорошо или даже лучше, чем вы ожидали. Это сила, которую я всегда делюсь с вами. Вы управляете своей судьбой через мой Святой Дух. Вы можете контролировать свой язык и перестать бормотать слова жалобы и поражения. Огонь, который горит внутри вас, пожрет каждый камень преткновения, из-за которого вы спотыкаетесь. Откройте глаза и встаньте. Позволь мне обнять тебя и еще раз прошептать тебе на ухо: не бойся, сынок. Я тебя люблю. Тебе станет легче, все будет хорошо, поверь, все будет хорошо. Грядут хорошие новости, моя сила откроется тем, кто истинно верит в меня, кто не является ложью. Чудеса случаются, когда вы отдаете мне все свое сердце и не оставляете места сомнениям или обескураживающим словам. Желаю вам будущего, наполненного счастьем, миром и процветанием. Ваша семья хочет быть свободной от негативных мыслей, конфликтов и разногласий. С твоей чистотой и слабым сердцем я могу творить чудеса, и надеюсь, что ты будешь продолжать это делать. Когда мы размышляем о Боге, мы обнаруживаем, что истинное счастье заключается в простоте жизни. Ты мой любимый ребенок, всегда окруженный моей заботой. Наше путешествие соткано из нитей надежды и обещаний. Я с вами на каждом этапе пути, готовый направлять вас и укреплять вашу веру. Не бойтесь, ибо моя любовь неизменна, а мое милосердие безгранично. Посмотрите вокруг себя и обратите внимание на признаки присутствия Божьего, от самых простых моментов до самых сложных испытаний. Я работаю над тем, чтобы привести вашу жизнь в соответствие с моей божественной целью. Поверьте мне, каждое препятствие – это возможность раскрыть мою славу и продемонстрировать мою преобразующую силу. Когда тени сомнения пытаются омрачить ваш путь, помните, кто вы во мне. Завоеватель и наследник моего небесного царства. Ты был создан по моему образу и наделен силой и смелостью противостоять любым невзгодам. Не расстраивайтесь из-за испытаний, потому что в каждом испытании можно извлечь уроки и получить благословение. Позвольте мне окутать вас своими объятиями любви и утешения, залечить ваши раны и восстановить ваш дух. Моя любовь к тебе не имеет границ, и нет такого великого препятствия, которого бы я не услышал. Поверь мне, я сделаю для тебя все, что смогу. Пока мы продолжаем это путешествие вместе, знайте, что я всегда буду рядом, даже в самые тихие моменты. Найдите присутствие Бога, чтобы успокоить свое сердце и укрепить свою решимость. Дорогое дитя, ты не один, но я твое убежище и твоя твердая скала. Ходите с верой, зная, что каждый ваш шаг направляется моими любящими руками.
Не бойтесь шторма, я капитан вашего корабля и ищу безопасности в бурном море. Поверьте, я планирую для вас будущее, полное надежд и процветания. Никогда не сомневайся в моей любви к тебе, она вечна и безусловна. Я знаю твое имя и пересчитал каждый волосок на твоей голове. Ты мне очень дорог, и ничто в этом мире не сможет этого изменить. Поверьте мне, я твой Бог, всемогущий, и я всегда с тобой. Пересмотрите каждую молитву и укрепите свои отношения с Богом и самим собой. Куда бы вы ни пошли, везде будет сопротивление. Кто-то восстанет против вас и втянет в драку. Однако важно помнить, что их не стоит бояться. Гордись тем, чего у тебя нет, гордись тем, чем ты не являешься, и погрязай в грехе, но ты мой ребенок, и как твой защитник, никто, кроме меня, не сможет победить тебя. Пожалуйста, знай, что ты не можешь. Хотели бы вы присоединиться? Вы не одиноки, не доверяйте Богу. Я живой, могущественный и славный Бог. Моя любовь к тебе искренна, и я показал тебе все, что мог. Так что не волнуйтесь. Не грустите и не впадайте в депрессию из-за угроз. Я буду с тобой и избавлю тебя от атак зла, опасности, желаний, смерти и болезней. Для этого прими мои слова, прими мои благословения и знай, что я люблю тебя. Я понимаю ваше беспокойство. Когда ты внизу и нет выхода, поговори со мной, почувствуй мое присутствие, но моя любовь никогда не покинет тебя. Никто не любит ее так сильно, как я. Я знаю, что трудно понять, как сильно я тебя люблю, но если ты действительно любишь меня, ты не будешь часто разочаровываться. Даже в трудные времена не позволяйте негативным мыслям или плохим словам завладеть вашим разумом. Не сомневайся в моей любви и твоем внимании. Почувствуйте присутствие Бога вокруг себя, как в счастливые, так и в трудные времена. Я хочу, чтобы вы глубоко почувствовали мою любовь, поскольку она превосходит любые физические чувства, которые вы можете испытывать. Независимо от того, насколько ужасны обстоятельства вокруг вас, мое обещание истинно и вечно. Враг может попытаться испытать вас и разрушить вашу веру и надежду. Но знай, что моя любовь длится. Кому верить, решать вам. Если вы доверяете мне, у вас будет вечная жизнь, мир и радость. Если вы прислушаетесь к своему врагу, вы будете сбиты с толку и разочарованы. Но я думаю, ты мне доверяешь. Я даю тебе свои руки, свою бесконечную любовь и свои слова. Я здесь, чтобы поддержать вас в вашей борьбе, помочь вам преодолеть разочарование и помочь вам расти. Доверьтесь мне, вашему Небесному Отцу, и не стесняйтесь говорить со мной и делиться своими потребностями. Я всегда рад слушать. Пожалуйста, найдите минутку, сядьте со мной и выскажите свои мысли вслух. Он приносит мир в душу и ясность мысли. Сегодня тот день, когда ты исполнишь свое желание и услышишь мой голос. Я здесь не для того, чтобы судить тебя, а для того, чтобы напомнить тебе о моей любви к тебе. Я с нетерпением жду каждого утра и надеюсь, что ты почувствуешь мою зависимость и любовь к тебе. Ваши слова подобны молитвам, которые возносятся к моему престолу каждый восход солнца, наполняя вашу жизнь и семью любовью и защитой.
Помните, что я готов служить вам в трудные времена и без колебаний дам вам благословения, которые вы ищете с верой. Господь – мой источник мудрости, подумай принимать мудрые и правильные решения. Ваше присутствие всегда рядом, как путеводный свет, даже в самые мрачные дни. Когда вам будет трудно в жизни, помните, что я здесь, готовый утешить и направить. Не позволяйте страху или сомнению одолеть вас. Потому что моя любовь сильнее любых трудностей, с которыми ты можешь столкнуться. Каждое испытание, с которым вы сталкиваетесь, это возможность вырасти и укрепить свою веру. Даже когда все двери кажутся закрытыми, помните, что они с вами, открывают новые пути и показывают решения, о которых вы даже не думали. Поверь мне, я знаю, чего желает твое сердце. Ничто не помешает мне позаботиться о тебе и дать тебе все необходимое. Когда вы чувствуете себя потерянным или обескураженным, посмотрите внутрь себя и ищите у меня силы. Ты для меня важнее, чем я могу себе представить. Каждая пролитая тобой слеза и каждая твоя улыбка согревают мое сердце. Без меня некуда тебя защитить и защитить от всякого вреда. Так что встаньте с мужеством и верой. Ты сильнее, чем думаешь, потому что моя любовь будет вести тебя. Не нужно бояться будущего. Я с нетерпением жду и прокладываю путь к осуществлению вашей самой сокровенной мечты. Всегда доверяй мне, даже в самые трудные моменты. Работая вместе, мы сможем преодолеть любые трудности и добиться великих побед. Всегда помни, ты не один, я с тобой сегодня и всегда. Слава Богу, у меня есть смелость простить и отпустить прошлое. Отвечу сразу, но речь идет о том, какие чудесные вещи произойдут в вашей семье, в ваших деньгах, в вашем здоровье, в вашей жизни не благодаря вашему влиянию, а благодаря моему. Будьте сильными и решительными. Однако не отказывайтесь от попыток изменить то, что находится за пределами человеческого понимания. Для меня все возможно. Я буду действовать согласно своему плану и графику. Семена, которые вы посеете, прорастут и совершат невероятные чудеса, которые укрепят вашу веру и удивят вас. Я прошу вашего терпения и призываю вас подождать. И я надеюсь, что ваше послушание не потеряется в страхе и унынии. Пожалуйста, продолжайте. Но найдите покой во мне и ждите удивительных чудес, которые я совершу. Когда придет подходящее время, они увидят ваше приближение, почувствуют ваше присутствие и начнут происходить небольшие изменения, которые приведут к внезапному моменту. Когда вы меньше всего этого ожидаете, вы получаете чудо, на ваших губах появляется улыбка, перед вашими глазами наполняется сверхъестественная радость и происходит долгожданное чудо. Ваше здоровье придет в норму, деньги улучшатся, сердце близких смягчатся, и вы, наконец, получите то, что хотели и в чем нуждались. Вкушайте мои слова, и вы обретете силу и надежду. Пожалуйста, проведите со мной немного времени в тишине в своей комнате. Но молитва также включает в себя терпение. Для тех, кто ищет чудес в своей жизни и тех, кто ценит любовь, молитва – это борьба и борьба. Пожалуйста, продолжайте молиться, чтобы вы и ваша семья были наполнены моим присутствием. Я нежно обниму тебя, и моя любовь появится в твоей жизни. Помните, я сказал, что приду и совершу великие чудеса, которых вы ждали.
Пожалуйста, будьте терпеливы, слушайте меня и игнорируйте отвлекающие факторы, которые окружают ваш разум и вызывают проблемы. Сосредоточьтесь на моем тихом голосе, и пусть это ясное и мощное послание тронет ваше сердце и прольет слезы. Сегодня ты поймешь величину моей любви, поймешь меру моей вечной любви и истинной заботы, и узнаешь, что ты настолько драгоценна, что никакой враг не сможет разлучить тебя со мной. Сегодня вас окружает новая энергия. Сегодня вы примете жизнь с новым энтузиазмом. Сегодня ты возродишься. Я люблю каждого из вас. Пожалуйста, имейте это в виду. Поверь мне, я понимаю каждый твой шаг. Я ваш Создатель. Даже если ты далеко, даже если ты потерпишь неудачу и разочаруешься, моя сильная рука всегда поддержит тебя. Я люблю тебя всегда. Всегда готов защитить и лелеять вас. Не поддавайтесь негативу. Пожалуйста, запомните мои слова. Это будет стимулировать вас продолжать двигаться вперед. Не позволяйте эмоциям контролировать ваши мысли, действия и поступки. Не позволяйте жизненным разочарованиям разрушить вашу веру. Пожалуйста, знайте, что я прошел с вами через все трудности. Их долг – сохранять свою веру, даже если она кажется слабой и далекой, даже если она слаба. Знайте, что мой дух и мои слова говорят вам сегодня. Никогда не переставайте верить, даже если ваши эмоции говорят об обратном. Не бойтесь проблем. Я с тобой ради спасения. Не сомневайтесь в страдании. Оставайтесь сильными даже в самые трудные времена. Даже если люди против вас, держите голову решительно. Не позволяйте страху контролировать вас. Пожалуйста, не сдавайтесь. Я с тобой и буду с тобой повсюду. Я не оставлю ее одну и не оставлю ее одну. Я всегда здесь, готов выслушать тебя, понять тебя, простить тебя, освободить тебя от прошлых ошибок и благословить тебя сверх твоих ожиданий. Это мое вечное обещание вам. Моя любовь твоя навсегда. Проблемы, с которыми вы сейчас сталкиваетесь, подготовят почву для великих благословений. Я настоятельно рекомендую это проверить. Молитесь, чтобы вы всегда бодрствовали и были готовы сражаться, потому что враг против того, чего я хочу для вас. Но спросите себя, кто обладает большей силой? Проповедуйте своим голосом, пишите своей рукой, думайте своим сердцем и доверяйте своему сердцу. Кто главный? Кто имеет возможность и желание помочь им? Очень жаль. Оно у меня все еще есть и будет всегда. Если вы осмелитесь поверить, скажите: Бог – источник вдохновения, вселяющий в мое сердце смирение и благодарность. Я знаю твои мысли и доброту твоего сердца. Эти испытания для вас как учебный лагерь. Если вы преодолеете эту трудность, вы увидите много хорошего. Я хочу поговорить с тобой. Я хочу раскрыть чудеса, которые укрепят вас и вашу семью. Я хочу, чтобы вы поверили полностью и поделились этим со всеми своими близкими. Соберитесь всей семьей, объединитесь, попросите прощения, искренне попросите о помощи и поделитесь как можно больше тем, что я сделаю для вас. Если у вас хватит смелости поверить в меня, пожалуйста, сделайте это, и вы обнаружите, что я щедр. Когда 2 или 3 соберутся вместе во имя мое,
я буду рядом, чтобы помочь, благословить и принести процветание. Это всегда было, всегда будет и всегда будет. Будьте сильными, укреплите свою веру. Если ты боишься, знай, что это не обязательно. Мир переживает большие перемены и полон испытаний и проблем, но моя любовь к тебе остается прежней. Несмотря на ужасные новости, которые заставили вас встревожиться, вы сделали мудрый выбор искать моего присутствия и наслаждаться моим покоем. Поверьте мне, не попадайтесь в хаос мира. Поверьте мне на слово и не отчаивайтесь. Держи меня за руку в беде, я обещаю не оставлять тебя. Я каждый день буду укрывать тебя одеянием своей любви и защищать тебя. Я хотел бы приободрить вас. У меня есть сила заботиться о вас, защищать вас, способствовать вашему росту и исцелять вас даже посреди хаоса. Мое вечное обещание с тобой. Вы проявили настойчивость и настойчивость даже тогда, когда ваши мечты кажутся разбитыми. Ты сохранил веру в меня и игнорировал всех, кто пытался сказать тебе, что ты неудачник. Так что в это непростое время ты поймешь, что то, что я говорю, правда, что все будет хорошо у тех, кто меня по-настоящему любит. Вы поймете причину моих действий, и те, кто назовет мое имя, станут свидетелями моих благословений. Продолжайте верить, молиться, держать свое слово, свидетельствовать и ручаться за истину и истину перед всей вашей семьей. Скорбь неба и земли пройдет, но слова мои пребудут вовек. Даже если мир паникует, мое обещание остается неизменным. Теперь вы станете свидетелем силы моей реальности. Вскоре вы увидите, как в вашей жизни появятся удивительные чудеса. Не теряйте веру и доверие. Если вы продолжите сражаться, вас ждут великие благословения. Врата рая откроются, и многие мечты и молитвы сбудутся. Даже посреди мировых потрясений и невзгод ты глубоко почувствуешь мою любовь. Давайте помолимся сейчас. Боже, Создатель Вселенной и Источник всего добра, мы собрались сейчас перед Тобой, чтобы признать величие Твоей любви и силы. В этом мире, полном сомнений и испытаний, мы хотим возобновить нашу веру в Тебя, Господь, зная, что Ты – прочный фундамент, на котором мы строим свою жизнь. Небесный Отец, Ты – свет, освещающий наш путь во тьме, сила, поддерживающая нас в бурю, и мир, превосходящий всякое понимание. Посреди страданий, пожалуйста, напомни нам, что вера в Тебя делает нас сильнее и выносливее. Ваша проблема исчерпана. Посетите место для отдыха и воспользуйтесь преимуществами, которые мы перечислили. Не позволяйте надвигающейся опасности или заявлениям врача нарушить ваш покой и сон. Великое состояние жизни – это отдать свою жизнь в мои руки. Пусть ваше здоровье будет таким, как я задумал, а ваше будущее будет светлым и безопасным. Мы не будем вас удерживать. Эти утверждения важны, поэтому внимательно слушайте и понимайте их. Как только ты услышишь мои слова, подойди и сядь со мной и расскажи мне все, что у тебя на сердце и о чем ты сожалеешь. Я прекрасно осознаю твои ошибки и хочу тебя простить. Так смой все свои грехи моей могучей кровью. Спасибо за ваши комментарии, короткие они или длинные, за веселую беседу. Фактическая ценность зависит от смысла и цели утверждения.
Когда я был молод, я говорил о том, что зерно веры может сдвинуть горы в ответ на молитву. Я утешу тебя и покажу тебе свою любовь с небесного престола, где готовится твоя судьба. Он уходит из дня скорби. Помните, что я сказал, и заявляйте, что Бог будет заботиться о вас, направлять вас и быть вашим пастырем. Не сдавайтесь, оставайтесь стойкими на моем пути, не останавливаясь, и сосредоточьтесь на целях, которые я поставил перед вами. Если вы будете твердо придерживаться моих слов, ваше сердце будет сильным. Не позволяйте ничему сбить вас с пути. Ваши пожелания от всего сердца, а ваши чувства самые драгоценные. Я слышал, как ты плакал, когда сказал, что хочешь быть передо мной. Помните, что то, как это представлено, является основой моего ответа. Примите это близко к сердцу и наслаждайтесь чудесной радостью, которую я сегодня принесу в вашу жизнь. Я уверен, что в будущем вы получите еще много благословений. Ваша непоколебимая вера ведет вас в правильном направлении, и я уважаю вашу преданность делу. Ваш прогресс велик, и я надеюсь, что вы все еще помните мои заповеди, и мои слова останутся внутри вас. Даже когда времена были трудными, вы позволяли ветрам Бога управлять вашим кораблем. Гордитесь собой за желание совершить этот мысленный сдвиг и измениться. Я здесь, чтобы сопровождать вас на каждом этапе пути. Поэтому, пожалуйста, помни, что глубина моей любви к тебе не имеет границ. Ныне я пред тобой, пастырь твой и отец твой, и ты радуешься обо мне. Ты благословил меня за пределами человеческого понимания. Пожалуйста, помолитесь за семью. Вы больше, чем просто представитель Бога. Вы точный свидетель. Увидь мою месть перед собой, на моем алтаре. Даже если ваш любимый человек улыбается, трудно понять, что он чувствует снаружи, потому что внутри ему очень тяжело. Я склоняюсь перед своим алтарем. Преклоните колени и молись, и я услышу ваши молитвы. Окружите свой дом защитным забором, чтобы враги не могли напасть. Я дам мудрость его сердцу и избавлю его от зла. Как только вы почувствуете себя комфортно со своим партнером, слегка коснитесь его головы и удлините движение. Мои благословения волнами потекут из ваших рук и снимут бремя с их душ. Все узы, связывавшие его вместе, разорваны, и целебная мазь наполняет его сердце. Будьте осторожны, не позволяйте им потерять глаза. Я напевал слова обетования в их жизни, произнося их нежно, как успокаивающую песню. Когда мой голос звучит в вашем доме, слушайте с уважением и услышьте, как ваши проблемы постепенно исчезают, и в вашей семье возникает мирное присутствие. Каждый раз, когда вы возвращаетесь, чтобы поговорить со мной, я могу укрепить вас, дать вам благодать и приумножить ее. Пожалуйста, сосредоточьтесь на своей работе. Я помогу вам достичь ваших амбиций и успеха. Не позволяйте людям сбивать вас с толку. Теперь проверьте свои чувства ко мне. Религиозные ноты исцеляют разбитое сердце и дают надежду. Вы можете сделать это своими руками. Это правильный выбор сегодня. Верьте в своем сердце, что моя милость, благодать, терпение, любовь, повеление и руководство могут изменить вас. Пожалуйста, превратите это трудное время во время великого благословения и счастья.
Хотя некоторые люди могут не выражать свою любовь или благодарность, вы очень много значите для меня и многих других. Ваши усилия вдохновляют, и я уважаю вашу самоотверженность. Я замечаю все, что вы делаете для других. За тобою собралось множество свидетелей на небе и на земле. Твое имя произносится передо мной каждый день. В ближайшие дни я отдам свою жизнь, чтобы вы смогли обрести спасение, свободу, мир и счастье. Позвольте мне показать вашей семье, насколько хороша моя кровь. Мы ценим вашу проницательность и искреннее желание совершенствоваться, но мы хотели бы протянуть руку помощи в ответ. Я горжусь вашей решимостью добиться успеха. Пожалуйста, послушайте меня. Каждое утро первым делом принимайте правильное решение найти себя. Откройте глаза, глядя на последние и самые интересные проблемы, возникающие вокруг вас. Пришло время узнать, кто я, и обнять меня с каждым ударом сердца в ожидании нового начала. Проигнорировав вашу непоколебимую веру в меня, будьте уверены, что ваши молитвы будут услышаны и на них будет получен ответ во имя Иисуса. В новых начинаниях заключена великая сила, и я хочу поделиться ею с вами. Ваша жизнь и ваша семья будут наполнены множеством благословений и счастья, пока вы терпеливо будете ждать исполнения своих желаний, которые доступны тем, кто верит в мое учение. Моя цель – залечить раны разочарования и освободить вас от оков успеха. Это моя миссия – отпустишь ты меня или нет. Увеличьте свою внутреннюю силу и приблизьтесь к благословениям. Если вы мне доверяете, вы будете рады узнать, что скоро вас ждет чудодейственное лекарство. Независимо от того, как долго будет длиться головоломка, вас каждый раз ждет восстановление энергии и усиление. Ваша жизнь полностью изменилась, и теперь вы можете чувствовать рост. Крепко держись за мою сильную любовь, но наши отношения никогда не закончатся. Несмотря на вашу нынешнюю печаль и отчаяние, осознайте, что это ваша единственная цель. Я молюсь, чтобы мои слова наполнили ваше сердце радостью, миром, ободрением и верой. Кроме того, у меня есть к вам просьба. Не отпускай мою дорогую любовь, даже если она часто выходит из твоей головы из-за ужасных воспоминаний, наполняющих твою жизнь. Ваша семья будет ждать вас в любящей ванне. Вчера вечером я был здесь, молясь о любви, защите и многих благословениях. Если вы хотите спать, вы, должно быть, заняты воспоминаниями и мыслями. Даже в самые трудные и изнурительные времена мне согревает сердце, когда я вижу, как мои дети помнят о моей любви и принимают дары, которые я им подарил. Пожалуйста, знайте, что я искренне благодарен за вашу доброту и за то особое место, которое вы занимаете для меня в своем сердце. Ваша непоколебимая вера – это больше, чем просто гобелен или украшение. Это похоже на печь, которая сжигает вещи, а она укрепляет вашу решимость и дает силы преодолевать препятствия. Она утешает душу во времена скорби и утешает страждущих. Пусть все вокруг знают правду о том, что я люблю тебя. Вы используете религию как оружие и говорите с авторитетом философа. Мы делаем решения, которые вы ищете, доступными для вас. Мои слова обладают силой, которую вы ищете, и ваша вера – это ключ, который откроет дверь к чудесным событиям. Воздействие технологий может быть длительным.
Благодаря этим замечательным вещам я всегда буду беречь тебя и твою семью и защищать твою силу духа. Могу я утешить тебя, пока ты в безопасности в моих объятиях. Пусть мое тепло обнимет тебя, пусть моя одежда высушит твои слезы. У меня есть сила очистить твою душу от всей горечи и наложить на тебя всепоглощающую нежность и бесконечную любовь, которую я испытываю к тебе. Ты должен меня утешить. Пусть мое тепло успокоит твою утомленную душу, обнимет меня и вытрет слезы. Мне нужен ваш страх и принятие, потому что я пришел исцелить. Когда твое сердце разобьется, любовь моя, имей непоколебимую веру, что я смогу преодолеть любое испытание. Убеждения должны глубоко укорениться внутри вас, и ваши действия должны отражать эти убеждения. Верьте в себя и знайте, что я с вами на каждом этапе пути, воодушевляя вас. Укрепив вашу веру, я дал вам силы противостоять и преодолеть все плохое, что с вами происходит. Даже если вы окажетесь в сложной ситуации, вы никогда не будете сражаться в одиночку. Страх больше не будет поглощать вас, и тьма страха исчезнет. Держите свой меч высоко, перемещаясь по полю битвы. Вас ждет многое, и вы покорите землю перед вами. В любом случае, мы объясним ситуацию и предложим решение. Когда мой дух помазал вас, вы стали инструментом исцеления и вдохновения для многих жизней. Мои благотворные слова разойдутся по всей вашей семье, и атмосфера гармонии и мира наполнит ваш дом. Перед его глазами надвигаются перемены. Получите власть, уничтожив злые силы, приносящие страдания. Если ты ищешь меня всем своим сердцем, я утешу тебя в прибежище моих обещаний и моих слов, и ты найдешь постоянный дом для своего сердца. Я избавлю тебя, дам тебе жизнь и силу, ибо я твой защитник, твой проводник и твой целитель. Если ты возьмешь меня за руку, земля под тобой не сдвинется с места. Пожалуйста, дайте понять, что ваше мнение обо мне не изменилось. Поверь мне, ведь моя любовь к тебе не знает границ. Во всех этих случаях вы можете рассчитывать на мою непоколебимую поддержку. Не позволяйте никому проявлять к вам неуважение. Вы увидите врага, сидящего на другой стороне. Прислушивайтесь к своим успехам, когда они выдвигают ложные обвинения. Его сердце отказывается покаяться. Они отвергли искупление кровью и должны решить, встать на ноги или покаяться. Остерегайтесь тех, кто ложно обвиняет моих братьев, кто использует свой язык как оружие, а свои глаза как оружие позора, кто разрушает дома невинных, уча при этом безупречно. Скрываются и помогают увеличивать зло. Они скрывают свои недостатки, которые я называю добродетелью. Если хочешь услышать эхо моего голоса, слушай. Откройте страницу, наполните ее любовью и верой, крепко держите свое стремление в своем сердце и следуйте по пути, который он вам укажет, с решимостью и непоколебимой решимостью. Пусть ваш дух будет крепок, а сердце наполнено радостью. Теперь вы поддерживаете себя. Больше никаких кошмаров, которые не дают вам спать по ночам. С сегодняшнего дня ваши мысли будут освобождены от всех препятствий, и вы сможете закрыть глаза со спокойной и умиротворенной душой. Проклятие врага больше не причинит вам вреда, но он будет пойман в нем. Мой ангел, я родитель, который держит тебя и наблюдает за тобой,
вооруженный пылающим мечом, чтобы защитить твою жизнь и честь, как когда ты спишь, так и когда ты бодрствуешь. Я дам тебе силы пройти сквозь скорпионов и змей, чтобы ты не останавливался каждый день. Ищите моих слов, немедленно молитесь и преклоняйте колени у моих ног, прося моей благосклонности, руководства и защиты. Любой, кто попытается тебя толкнуть, почувствует, как мои руки касаются его. Таким образом, они почувствуют смущение и дважды подумают, прежде чем снова сделать что-то, что может причинить вам боль. Никто не может хулить мое святое имя, и они знают, что молитва важна. Докажите, что истина, сила, честь и искренность составляют вашу веру. Моя цель – укрепить вашу веру и воодушевить вас на пути к новым начинаниям и новой жизни. Будьте горды, живите в соответствии со своими убеждениями и не беспокойтесь о том, что думают другие. Я искренне верю, что злые люди всегда имеют яд в сердце и говорят слабо. Для меня вы уникальный человек с искренним и заботливым сердцем. Поверь мне, когда я говорю, что жизнь полна препятствий, даже если ты чувствуешь утешение в моей любви. Я использовал ваш дизайн в каждом бою, чтобы отслеживать каждое падение, поражение, победу и шансы. Сигур готов поднять вашу жизнь на новый уровень. Теперь отпустите прошлое и войдите в новый мир, где могут произойти победа и возрождение. Сейчас начинается новая глава вашей истории, потому что у меня есть сила изменить вашу текущую ситуацию. Я поведу вас по пути мудрости и привилегий. Я осыпаю вас любовью и миром и забочусь о том, чтобы ваша душа и сердце всегда были в мире. Все, что я могу сделать, это помочь вам облегчить ваше беспокойство. Открыв свое сердце мне, вы испытаете чудеса и найдете решение ловушки 22. И я единственный, кто поможет вам пережить это трудное время. Приятно видеть, как я переживаю трудные времена. Попроси меня сейчас любить меня всем, что у тебя есть, всем сердцем, всей душой и разумом, не только сейчас, но всегда. Я хочу, чтобы твои мысли были высокими. Сегодня тот день, когда я клянусь выбрать свою жизнь. Посмотрите, какие глубокие, изменяющие жизнь изменения происходят в вашем сердце. Вы чувствуете, что в вашей жизни что-то не так, и готовы заполнить эту пустоту. Позвольте мне быть в вашем сердце и думать. Пусть наше путешествие принесет новую надежду и уверенность перед лицом угрожающих нам волн сомнений и страха. Пусть наша вера будет подобна прочному якорю, построенному на непоколебимой скале твоих обещаний и позволяющему нам противостоять всем трудностям, с которыми мы сталкиваемся. Мы знаем, что вера – это не просто верить, это полностью доверять Тебе и отдавать Тебе все. Господи, укрепи нашу веру, чтобы мы могли возложить на Тебя все свои заботы, доверяясь Твоей бесконечной любви и несравненной мудрости. Поймите, что ваши руки участвуют во всех аспектах нашей жизни, от счастливых времен до грустных. Пусть мы видим повсюду вокруг нас знаки Твоей любви и милосердия, побуждающие нас жить с благодарностью и смирением. Пусть наша вера в Тебя сделает нас инструментами Твоей любви в мире, распространяя надежду, милосердие и прощение, куда бы мы ни пошли. Пусть наши слова и действия отражают свет Вашей истины и помогают другим испытать изменяющую жизнь силу Вашего присутствия. Господь, укрепи нас, чтобы мы были сильными в вере даже в испытаниях, доверяли Твоей истине и выполняли свои обещания.
Господь, дай нам смелости противостоять трудностям и полностью доверять Твоему присутствию, Твоему руководству и нашей поддержке на каждом этапе пути. Пусть наша вера станет маяком надежды во тьме, источником утешения в трудные времена и вдохновением для тех, кто идет по нашему пути. Да прославится имя Твое нашей верой и установлением Царства Твоего на земле и на небесах. Мы знаем, что бывают моменты, когда мы испытываем искушение подвергнуть сомнению и усомниться в Твоих планах относительно Тебя, но сегодня мы знаем, что Твоя воля всегда полезна для нас и укрепит мое доверие к Тебе. Помогите нам справиться с этой проблемой мужественно и уверенно, зная, что Вы всегда с нами. Пусть наша вера будет подобна нескончаемому пламени, направляющему и ободряющему нас даже во тьме, доверяющему Тебе как нашему прибежищу и силе. Пусть наша вера преодолеет обстоятельства и будет твердой, как непоколебимая скала. Прислушаемся к Слову Твоему, которое есть свет нашего пути. Господь, даруй нам благодать жить согласно принципам Твоего Царства и всегда стремиться исполнять Твою волю. Пусть наша жизнь отражает Вашу славу и будет ясным выражением Вашей любви и истины. Укрепи нас, когда мы слабы, обнови нашу веру, когда мы расстроены, восстанови нашу надежду, когда мы подавлены. Пожалуйста, дай мне силы и смелости встречать каждый новый день с уверенностью. Пусть наша вера в Вас даст нам силы служить другим с любовью и состраданием и жить целеустремленной жизнью. Пусть мы будем инструментами Вашей любви, приносящими свет и надежду во тьму и отчаяние. Пусть наша вера вдохновит всех вокруг нас узнать и испытать Вашу преображающую любовь. Пусть Твое имя прославится и Твое Царство укрепится на протяжении всей нашей жизни. Мы молимся во имя Господа нашего и Спасителя Иисуса Христа. Аминь. Спасибо, что нашли время поработать с нами. Если эти слова резонируют с вами, присоединяйтесь к нашему сообществу. Нажмите кнопку ниже, чтобы получать на свой почтовый ящик больше вдохновляющего контента. Если это видео для вас что-то значит, не забудьте поставить лайк. Если вы думаете, что эти слова помогут кому-то из ваших знакомых, поделитесь этим видео. Давайте вместе распространять свет и надежду. Не забывайте, что вы можете получить доступ к следующему видео одним щелчком мыши. Пожалуйста, продолжайте свое путешествие вместе с нами. Пусть мир ведет вас. До скорой встречи. Пусть мир будет с вами всегда.